вам споем будет посвящен вот этому качеству в людях э, искательству. Э, Чумата же очень часто говорила, что... Точнее, она каждую программу свою начинала так. Я приветствую всех искателей истины. Потому что если человек это есть, если он хочет действительно разобраться честно, то Бог ему даст возможность такую. И вот эти песни, они могут дать просто вам почувствовать, вот что такое даже просто благоприятность для вас вот здесь. Для этого просто нужно попробовать послушать не так, как мы слушаем обычную музыку, сели и слушаем ушами, или попытаемся эстетически как-то что-то ощутить. А послушайте всем своим существом, вот так как вы услышали вибрации, многие из вас, тепло либо прохладу на руках, прося своей реализации. Для этого ладошки просто держите вверх или просто прислушивайтесь к ощущениям в своем позвоночнике. И вы услышите, что что-то хорошее происходит. Почему мы вообще этим занимаемся? Что у нас за кружок такой поинтересный? Дело в том, что мы, занимаясь сахаджи-йогом, сахаджи, йогом, сахаджи йоги, становимся, может быть, немножечко чувствительнее в том, что для нас хорошо, что для нас благоприятно. Мы все слушаем музыку. Вот мы сахаджи, очень очень тщательно убираем, какую музыку слушать, потому что, может быть, многие вас слышали, чувствительные люди говорят, что музыка это самая сильная вещь в мире вообще. Разрушительная музыка, она сильнее всего может разрушить людей. И также противоположно хорошая музыка больше всего может дать из всего, что только есть в мире. Потому что музыка это особая среда. Это может быть так. Это энергия в чистом виде может быть. Вот это тонкая энергия. И вот этого блага люди просили из древли. Те люди, которые понимали, что прежде всего для человека самое главное это духовное. Это раскрытие его, просветление духовный рост. И об этом песня, которую мы сейчас споем на языке Марати, это один из языков Индии. Песня называется джагу. Джога или йога, созвучные слова, это и есть вот это качество нашего, нашей связи, нашего союза с высшим, с абсолютом. Попробуйте эту песню послушать, прислушавшись к своим ощущениям на ладошечках, на позвоночнике и на темечке, которые мы с вами массируем а можно просто хлопать, это тоже очень благоприятно, потому что таким образом массируем свои тонкие э, проекции в наших тонких центров на ладошках.